Салика Продакшн Студио. Что, Наташенька, такое лицо потерянное? Ты ведь просила песню, которую сегодня будем учить. Я согласился. Да. Да. И Андрей Плавайка, между прочим, никакую попало песню взял. А какой? Вот такого же плана. А что вы учите? Но не слово о любви во имя неба и земли. Группа Круг. Там, вдали. Растем. Да не растете, вы наглеете, ребята. Вы наглеете. Наглеем. Да, а Наталья Лип очень сильно просила еще на прошлом уроке, говорит о том, что какую песню «Алибек» вы мне дадите после вот этого. Это большак, помните, да? Сняли. Я вот думал, и тут Наташа мне опять напоминает. Ты мой бог, Ирина Понаровская. Ты мой бог. Я что-то пусть об этом знаю. Да. Ты мой бог. Нет, уже вот. Не ту ноту спела, блин. Ну я специально, чтобы показать, что есть над чем работать. То капец, вообще много песен есть, которые ты должна до работать сильно, да. Но я согласился, вообще зачем работать. Я об этом знаю, ты мой бог. Ты верь мне, сумел открыть любовь. И тебя я благодарю. Да, четко мелодию, да, вот. И там, знаешь, вот в чем хороша эта песня, синкопы тут есть, просто их здесь минимум на самом деле. Просто здесь можно играть с ритмикой, можно замедлять, мыслять, то есть как бы вот так. Скольких покорила я мужчин. Давай, ну-ка спой. Скольких покорила я мужчин. На самом деле, Наташа не покоряла такое количество мужчин. У нее был один муж, и все. Вот так. Да. И все. А все остальное — это личная жизнь. Но теперь я встретилась с другим. Да. Опустись. Но теперь я встретилась с другим. Интересно, как его зовут, друзья. Надо узнать, как зовут его мужчину. Кому ты посвящаешь эту песню? Ну ладно. Ну, потом я это узнаю, но выкладывать не буду. На концерте скажешь. Это будет наша с тобой тайна. Да. Поехали. Скольких покорила... Очень точно донос мелодии. Скольких покорила я мужчин. Давай. Скольких покорила я мужчин. Как кружила головы, как кружила головы я им. Как кружила головы, как кружила головы я и. Ты мой бог. Нет, ты мой начинаешь раньше петь. Ты мой ровно. Ты мой бог. Вот. Ты мой бог. Пусть об этом знают. Ты мой. Нет, а дальше ты должна позже спеть, смотри. Ты мой бог. Пусть об этом знают. Ты мой бог. Раз. Ты мой. Три синкопа здесь.